Для того, щоб представити нашого наступного героя, мало просто відвідати виставку його робіт. Мало й того, щоб з ним поговорити, і точно недостатньо декількох хвилин телевізійної програми. Димчук Геллері, як завжди, привезли з Одеси неймовірно цікаву людину. Книжник, філософ, дипломант мальтійського ордену святого Іоанна Єрусалимського, почесний член Асоціації бойових мистецтв В'єтнаму. Але, перш за все, неординарний художник. Костянтин Скопцов. Одесские художники вообще таким особняком держатся, если говорить вообще в целом арт-рынке Украины. И думаю, что делают это намеренно где-то. Вот есть такое, ну не то чтобы чувство собственного достоинства у людей, но они считают, что как бы ну не надо им там дальше Одессы двигаться, потому что Одесса, это есть Одесса, самый достаточный город со своими устоями и правилами. Но вот что Такое быть одесским художником для вас? Одесса – это симбиоз всех национальных культур. И поэтому, может быть, в Одессе, как нигде в Украине, впитали в себя э, художники с кровью, с молоком матери, впитали разнообразную энергетику, вкусы. И в их работах, наверное, отражается то, что называется да, «энергетикой нации». И поэтому, может быть, и разнообразие приемов, и свое лицо, и, может быть, желание даже удержать его является э, мотивацией того, что детские художники, как вы сказали, немножко с держатся. А ну что же все-таки для вас тогда выставиться в Киеве означает? Для меня выставиться в Киеве э, – это, это этап. То у меня такое впечатление, что идет формирование национальной Вот национальной мощний енергетики сейчас. поэтому ну не выстроиться здесь просто просто була б ошибкой, которую я б не простил простіл нікода на виставці в центрі кола представлені як живописні роботи, так і графічні твори художника. На перший погляд, різні за настроєм і наповненням, площинні та декоративні. Вони приховують в собі безліч таємних глибоких сенсів. За помощью своих творений художник пропонует глядачеви новые инструментарии для познания всесвіту. Пропоную зазирнути в себе. Давайте поговорим о ваших работах. Вот, например, о самой яркой и выделяющейся. Вот эта работа мне напоминает, может быть, я, конечно, не права буду, но чем-то где-то отдаленно Жан-Мишель Баския. Может быть. Это работа 97-го года, эта это работа была сделана, когда тогда делалась для французов, называется Tour de France. Uh -huh. Поэтому здесь угадывается велосипед. Мне нравится, когда вы говорите, делалось для французов. Что значит для? Вы работаете на заказ? Собственно, работа не заказная, но в этот момент была общая высадка и требовалось как бы работа, которая могла э, отвечать требованиям французов. данной. Ментальности. Ментальности французов. Вот. И вот это вот наш, я поэтому Тур де Франс, французы понимают, что Тур де Франс. Но вот нет ли опасности у художника, который работает под чей-либо менталитет, французский, американский или английский, не найти или, может быть, утратить свое собственное лицо? Вы же все-таки одессит, не француз, правильно? Да, вот поэтому здесь, вот если вы пройдете, увидите, что здесь 5-6 лиц уже присутствуют. Я считаю, что настоящий художник, он должен быть многолик, он должен перестраивать тех, он должен все время искать. То есть смерть художника все дать это доктрина даосов, да, что все, все, все живое, оно изменяется, оно зеленое, и все мертвое становится сухим. Я, ну, я могу ошибаться, но большая опасность у художника найти свою стилистику и в ней упокоиться. эти вот вещи, вот карты, напоминающие какие-то такие, не знаю, карты времен открытия новых земель. Ну, да. Да, вы знаете, здесь вот э, я э, вот э, семантически, да, подошел к этим работам, используя э, подход старых мастеров, миниатюристов, там, 12-го меньше века, да. Их э, всегда программировал материал. Очень дорогая была кожа и выделка кожи была. Поэтому мастер, когда подготавливал кожу, он был очень ответственен за то, что он делает. Поэтому я себе задавал задачу изначально, это сложно обрабатываемый материал. Там несколько слоев грунтовки. И поэтому, когда все сделано, то очень ответственно надо подходить к этому. Суть, если говорить о семантике этих трех работ, этот триптих. Поэтому, знаешь, он левый, правый, да, и вот нечто посередине. Это символ троичной, божественной троичности. Посередине потенции, слева акция и справа реализация акции. Это троичность, присущая всем, присущая всем религиям, всем внутренним течениям, это символика троичности и э, некоторая как бы даже расшифровка троих, но моя личная расшифровка. Я, знаете, в данном случае я выступаю не как художник, и вот в этих остальных работах Панона Кожи я считаю, что я здесь выступаю, как я манифестирую себя исследователем. Вот то, что мы видим на Кожи, это, по сути, философские трактаты. Я сначала их прорабатываю, это... Описання, візуалізація, фактичні тексти. Тобто, ви как маг. Ну, я, да, я побоявся ви того слова. Графіка Скопцова, що спочатку нагадує кабінет, но це величезний, детальний, переповнений алегоріями нескінченний світ, в якому погляду і розуму спочатку не буде на що спертися. Піфагоричні символи, цифри, шрифти, трикутники, кола, елементи у своєму первинному значенні. Ізотеричний фундамент робіт базується на захопленні містиками, провидцями, масонами, алхімією. Те, що я роблю, це внутрішня символіка, яка необходима для будь-якої нації. Це внутрішні філософії, кото внутрішні будь-якої нації, любого будь народу, поки є внутрішні содержання, народ жив.